Повестка дня сессии на редкость короткая, всего 4 вопроса. 3 касательно Национального банка Абхазии и 1 нового состава ЦИК. На основании соглашения между оппозицией и властью, подписанного вчера, блок оппозиционных сил предложил парламенту кандидатуры для избрания в качестве членов ЦИК. От имени парламента подписал я. Это то, что мы представлены блоком оппозиционных сил, 4 человека в Центральный избирательный комитет, мы голосуем за них. Оппозиция предоставила вот такой список: Пачалия Стамур Руфетович, Герри Роман Шотович, Квиквисквили Вячеслав Евгеньевич, Агерба Гудиса Эдуардович. Согласно закону, Центральная избирательная комиссия состоит из председателя и 14 членов. 7 человек назначаются президентом, 8 избирает парламент. Сегодня единогласно были утверждены 4 члена ЦИК. Оставшиеся 4 кандидатуры депутаты рассмотрят завтра. Показать пример выполнения данного соглашения, поэтому мы сделаем список, который идет от блока оппозиционных сил отдельно. И я очень надеюсь, что вы все меня поддержите. Вернее, поддержите свое же постановление. Что касается другого списка в 5 человек, ну что же, альтернативное голосование. Кто выиграл, тот и взял. Депутаты парламента также сегодня утвердили смету расходов на содержание Национального банка Абхазии на следующий год. Общая сумма более 500 миллионов рублей. Процентные расходы, в том числе и проценты по субординированному кредиту, составляют 102 миллиона рублей. По операциям с инвалютой 15 миллионов рублей. На формирование провизии потребуется 300 миллионов рублей. Единственное направление увеличения – это расходы на производство и доставку монет на 10 миллионов рублей, вот мы увеличили, связано с планом эмиссии Банка Абхазии. Мы в следующем году планируем имитировать более 10 видов монет. Из них 10 видов – это фамильные тамги Абхазии, об этом было уже объявлено. Идет конкурс на лучшую монету, конкурс завершается 1 февраля. Помимо этого, монета Абхазский университет приурочена к юбилею Абхазского университета. И монету Абсха-Леон тоже объявлен конкурс. В связи с тем, что будет выпущен большой тираж, увеличиваются расходы, но, как вы понимаете, эти расходы потом превращаются в доход. Расходы на содержание служащих банков в 2017 году увеличатся на 10%. Это обусловлено необходимостью привлечения высокопрофессиональных IT-специалистов в технические службы банка. Сумма прибыли Национального банка увеличена в 3 раза. Более того, Банк Абхазии планирует осуществить ряд проектов. Как известно, в этом году Банком Абхазии объявлена программа кредитования держателей карт АПРА. На эти цели предусмотрено выделение 300 миллионов рублей. Вот к концу 2016 года, на сегодняшний день, самые последние данные, Банком Абхазии выделено 110 миллионов рублей на микрокредитование граждан, получающих зарплаты и пенсии, и более 3000 граждан республики, в основном пока это жители города Сухум главным образом, но мы идем в регионы тоже. Парламентарии единогласно приняли постановление об основных направлениях единой государственной денежно-кредитной политики на 2017 год. Депутаты определили внешнего аудитора Национального банка страны. Им выступит российская компания «Интерком Аудит». Нисфа Аршба, Беслан Шхинджерия, Абхазское телевидение.